Не знаю, я к врачу обращаюсь. А ты как делаешь? Я думаю, лучше выпить чай с вареньем. Малиновое варенье съел, или аспиринов съел, и теплое одеяло, накрылся, все. До утра попотел, нормально все. Ну, во-первых, мед, имбирь, хорошее настроение. К лекарствам стараемся не прибегать, как-то не болеем по утру. Смотря какой кашель. Зависит. Ну, если да. и легкий, можно чай с малиной попить с медом. А если не легкий? тяжелый, уже к врачу идти. Конечно, есть. Какие? Малина, мед. Дома сидеть. Дома сидеть. Так а если дома вот болит и болит? Что-то есть такое какое-то свое? Или От кашля. Да. Ингаляции. ингаляцию? А каким образом? Над паром дышать. Над паром. Спасибо большое. Вам здоровья.